Я Снежана Егорова. Я родилась в городе Новая Каховка Херсонской области. Вы помните эту песню "Каховка, Каховка, родная винтовка, горящая пуля лети"? Я родилась 23 февраля и всегда шутила, что я сестра Советской Армии и военно-морского флота. Но сейчас я осталась одна. Это не значит, что мне страшно. Я тот человек, который способен идти, не замечая препятствий и веря в себя как-то. Степная кобылица, которая пройдет через огонь в воду, медные трубы и еще вынесет на себя пару раненых бойцов. Если ты хочешь мира, то ты всегда должен быть готовым к войне. И я хочу обратиться к тем людям, которые говорят на русском языке в нашей стране. Помните, мы говорим русскими словами, но мы думаем по украински. Украина – это наша родина, Украина – это наша мать, и мы не должны позволить оторвать ей руку, ногу, а тем более голову, потому что тогда мы останемся сиротами. Мы превратимся в дикие племена, которые легко будет уничтожать. Давайте будем вместе и помнить о том, что наше самое главное национальное качество — это чувство юмора. Украинцы в самой экстремальной ситуации всегда готовы улыбнуться, поделиться последним, готовы э, не отдать свое, постоять за будущее своих детей. Я бы хотела сейчас спросить у Владимира Владимировича Путина. Тот человек, который, по его мнению, является легитимным президентом нашей страны, сейчас остановился на территории его государства. На территории какого государства хочет остановиться Владимир Владимирович, если он будет продолжать агрессию по отношению к нашей Родине? Я вважаю, що Україна достойна лучшего будущего. Я вважаю, що наші діти не повинні бути рабами. Ми не будемо вбивати друг друга. Ми будемо щасливі, тому що Україна це та страна, в которой кожен чоловік должен піти і бути щасливим. Все буде добре, все буде найкращим чином. Все буде так, як ми того хочемо. Єднаймося, бо ми того варті.